Привет, дорогие друзья! Снова приветствую вас на нашем канале. Сегодня нас ждет наша традиционная рубрика «Ответы на ваши вопросы». Многие из вас, из наших подписчиков, просили рассказать о стойке вихревых заслонок на четвертых Mondeo. Поскольку проблема достаточно распространенная в комментариях, я регулярно видел такие вопросы относительно стука вихревых заслонок. Сейчас мы немного пробежимся по этой теме. Я расскажу, как вообще желательно устранять данную проблему, поскольку у нас, в принципе, уже был некий наработанный опыт решения данной проблемы. Но сначала мы немножечко пробежимся по самому конструктиву впускного коллектора на Mondeo 4, поскольку именно в нем и расположены те самые вихревые заслонки, которые начинают стучать со временем. Внутри впускного коллектора Mondeo 4 устанавливаются вихревые заслонки. И это касается не только Mondeo 4. На многих фордах присутствует такая конструкция. Вихревые заслонки представляют собой небольшие дроссели, расположенные на одной трапеции. Назовем данную трапецию стержень. Когда двигатель работает на холостых оборотах, вихревые заслонки практически закрыты. Но как только двигатель начинает набирать обороты, то есть разгазовывается, вихревые заслонки начинают открываться. За их открытие отвечает два клапана AMRC. В некоторых случаях данные клапана клинит и также могут возникать некоторые проблемы. Этой теме у нас посвящен отдельный выпуск, ссылка в углу экрана. В данном обзоре мы не будем рассматривать данные клапана, а поговорим конкретно о вихревых заслонках. Итак, с набором оборотов двигателя вихревые заслонки начинают открываться все больше и больше. Таким образом происходит завихрение воздушно-топливной смеси, и в камеру сгорания попадает смесь, обладающая наибольшим КПД. Если же убрать вихревые заслонки, то начнутся провалы мощности, двигатель будет дольше раскручиваться и резко увеличится расход топлива. Иными словами, конструкция коллектора подразумевает присутствие вихревых заслонок, удалять их нельзя. Далее рассмотрим конструктив. Как я уже сказал, вихревые заслонки находятся на одной трапеции и открываются одновременно. Но в данном узле присутствует конструктивная особенность. Данные заслонки держатся фактически на одной втулке. То подобие подшипников, на которых держится трапеция, язык не поворачивается назвать вообще какими-либо крепежными элементами. От времени возникает износ посадочных мест вихревых заслонок, после чего появляется люфт, и вся трапеция начинает гулять. Возникает тот самый стук. Для устранения дефекта стержень необходимо зафиксировать. Таким образом, для того, чтобы убрать данную неполадку, необходимо ограничить диаметральный ход стержня. Для этих целей применяются специальные пластиковые втулки, которые устанавливаются между вихревыми заслонками. При небольшой доработке они позволяют поместить стержень внутри них и одновременно убрать зазор, не создавая при этом препятствий его вращению вокруг своей оси. Люфт пропадает, поскольку у стержня пропадает зазор, то есть свободный ход. Так, и в принципе наша точка зрения, как я и обещал. Естественно, вы, не знаю, если вы сталкивались с этой проблемой, наверняка вы уже где-то видели в социальных сетях, может быть на каких-то форумах, может быть даже ролики смотрели относительно ремонта впускного коллектора. Это как раз те самые ролики, где устанавливаются данные втулки. Автовладельцы говорят, что проблема уходит раз и навсегда, и больше они с этим просто не сталкиваются. Но есть, скажем так, интересный контент ютубовский, а есть статистика по автосервису. И статистика по нашему автосервису говорит немного другое. Мы одно время ремонтировали впускные коллектора, и ремонта хватало на полгода, максимум на год. Причина. В принципе, коллектор он не рассчитан на такую доработку, и данные втулки они являются неоригинальными. Производит их, как правило, Китай. Служат они полгода-год, как я уже сказал. Некоторые автовладельцы, кто самостоятельно обслуживает автомобили, устанавливают самостоятельно данные втулки и достаточно часто вводят в заблуждение простых автовладельцев. Когда они установили втулки, проехали там полгода-год, говорят, все, проблема ушла, больше она не возвращалась. А буквально через полтора года проблема опять вернулась. Но, к сожалению, жизнь так устроена, что не все могут признать свои ошибки. То есть имейте это в виду. Я лично знаю автовладельцев, которые самостоятельно меняли 2-3 раза эти втулки, но они молчат, они говорят, что они меняли только
один раз, и проблема ушла навсегда. Итак, со временем мы решили, что мы не будем такие работы производить, и мы начали только предлагать бэушные коллектора. Время от времени мы предлагаем также новые, не оригинальные, но сейчас проблемы с поставками, они то есть в наличии, то их нет в наличии. Поэтому в 99% случаев мы предлагаем бэушные коллектора оригинального типа. Сделаем следующим образом. Я традиционно под видео оставляю ссылку на наш сайт. Мы соберем специальную страницу, кинем на нее эти коллектора, и там будет еще одна позиция. Позиция — это прокладки впускного коллектора. Если вы сейчас столкнулись с такой проблемой, как стук вихревых заслонок, ну, я гарантирую, что ваш автомобиль прошел более 150 тысяч километров. Это говорит о том, что, в принципе, срок службы данных прокладок просто закончился. Если вы сейчас снимете коллектор, потом опять его поставите с этими прокладками, начнется подсос воздуха. В камеру сгорания начнет попадать неучтенный воздух, а обороты двигателя начнут немного повышаться, либо вообще начнут плавать, особенно когда автомобиль будет идти накатом. Это тот самый подсос воздуха. Он недопустим, поэтому, когда вы поедете в автосервис, сначала заедьте в магазин, купите эти прокладки и ни в коем случае не устанавливайте впускной коллектор на старые прокладки. Друзья, на следующей неделе еще один интересный выпуск относительно ваших вопросов. Ваши вопросы прошу впишите в комментариях, но отвечаю я сейчас где-то раз в неделю на данные комментарии. Они никуда не теряются, так что, дорогие друзья, пишите комментарии. Просто тут очень сильно загрузились сейчас работой. Не обладаю большим количеством времени, тем более сейчас снимаем достаточно много интересных роликов для вас. Так что, друзья, жду ваши комментарии. На следующей неделе увидимся. Подписывайтесь, если не подписаны, лайкайте. Пока-пока, друзья. До следующей недели.